Так, ладно, Сань. Поїхали домой. Ти там звезда. Поехали. Десята вечора на годиннику проте столиця не спить. В нічному клубі Форсаж. Незабаром відбудеться реперський батл між Волою зі Львова та репером Ярмаком. А ми святкуємо разом з телеканалом «Бориспіль». Просипайтесь, маленькі города. Маленькі города. Наскільки я люблю хіп-хоп, це все мені більш так розкривається і відкривається більше від друзів, з якими я спілкуюся, і вже коли я бачу це ближче, тоді вже можна сказати, що ти що тобі це дійсно подобається. Де ж то ж до такої? Вроді повні слабої, но в последнє час мужики, як баби. Всі ми пам'ятаємо хліб іде Росія. І сьогодні ми візьмемо інтерв'ю людини, яка разом з Олександром Ярмаком написала цей кліп. В вашій увазі, сам Роман Грищук. Роман Грищук, давайте поднимемся сюда. Так, так. А, Роман, скажите, будь ласка, как вам пришла в голову идея а, клипу Росія? Евгений, в отличие от вас, мы не пьем. А, так, а, сказал Роман, и тому зрозуміло, чому он придумав цей кліп. клип. А, Роман, скажите, как вы относитесь до творчества Александра Ярмака? Положите в отличие от вас. А чему вы, не... вы говорите такие да, слова? Просто вы на меня дышите, Евгений. пусть к оружию. Kajčka, do zbroji! По воле рока так случилось наш концерт форсаж. Мы дедушке покажем, как народ руками машет. Наши треки, наш мусор. все хит-парады выжили, Вова зе Львова, я что-то давно не слышали. Коли я шумил, ты еще базары, ты не умею. Yeah. Памперсы у песни встречали спит твоих трусів Спочатку были в УЗВ, потом был ВЗЛ. Ты, мабуть, перепел малый, бо я старый орел. Да я таких орлов переворачиваю орешка. Иди домой, да, рэп как мед, твой рэп как пиво без орешка. Лучше не мешкай, дедушке нужна инъекция. Це у мене рифма стоїть, у тебе біда ерекцією Маленький, чуєш, до старших треба не вийти хесенько. Бо ризикуєш ти запаленням легень легеньким. Гарнесенько, по оці не будь поцом в кубі. Може, колись і в тебе буде 20 лямів на Ютубі. Все станет ясно, когда я вийду на сцену, пусть я не лені, но строю, ні фиговий плену. Не пугає на морі, це по горло волни. Когда под наш треки закачає зал полный Під мене Гоце це хворий на Паркінсона, але без мене можеш стати Крузо Робінзоном. Само Мои дни не веселые навколо суми-морок. Пятненьцеву Робинзона будут виви втором. Так стоп, что вы здесь устроили? Из-за какой-то бабы из Форсажа? Она того не стоит, она в постели бревно. Что? А ну иди сюда серьезный хлопец Или простой студент Ну пуй хоть родной Покупай билет Там будет Вова Зельбова И там будет Ерма 16 -го квитня. Лови наш рыбак Серьезный хлопец Или простой студент Ну пуй хоть родной Покупай билет Там будет Вова Зельбова И там будет Саша 16 -го квитня. Все решим форсажи Саш, привет! Скажи, пожалуйста, начнем с того, кто твоя муза или муз? Это вот делает? Э, да никто, как-то оно внутри рождается, постоянно какие-то проблемы возникают, наблюдая за проблемами, проблемами социума и вот, короче, как-то так. Алло. Алло, Сань, ну ты где? Где? На курорт. Ты что гонишь? У нас концерт, через полчаса отправляемся. Сань, харе крапи картошку. Дед Вань, это не мое. Гусь, я лечу. Э, на самом деле, как-то до этого не особо слушала рэп, скажем так, но... Конечно же, горда, так как и все наши жители города Борисполя, за то, что вот такие талантища вырастил действительно город. А в целом, я к стремится, вот, кстати, он в клипе. Жара, жара. А что, есть пиво? Нет, только вафли. А есть печенье? Нет. Только вафли. Когда дайте воды, берите в Африке. Хотели бы вы сняться в клипе Ермака? Конечно, хотела бы, так как и многие-многие девушки. туристов, Скажите, чекаете ли вы на концерты в Борисполе? Чи хотелось бы? Те, что чекаем, мы будем одним из организаторов, потому что это будет команда организаторов, и, я думаю, этот концерт будет запланировано. Он уже оговорился, и Олександр точнее скажет, как он будет и когда. Ты везде уже был, везде выступал, ну, грубо говоря, да? Да, ой, да? Как насчет Борисполя? Борисполь, я думаю, мы даже сделаем концерт в Борисполе, я уже думал над этим, но только на осень вот сделаем презентацию альбома в Киеве, и, возможно, сделаем в ноябре в Борисполе большой концерт. Мне хочется в Борисполе, чтобы это произошло уже э, что-то такое большое, чтобы пришел весь город. Потому вот так. Пацан не мальчик, он никогда не заплачет. Почему ты брал сам концерт Ярмака того? Э, меня пригласили, сказали, то, что тут Ярмак будет выступать. Это мой друг очень хороший, поэтому я с гордостью просто согласился вообще. Ну вот так вот. Тебя узнает вся страна. Вся страна. Вся страна. Вся страна. Я отвечаю. Хорошо. Давай. Здрасте. Здрасте. И кто это у нас здесь? Ярман. И что вы нам покажете? Шоу. Ну что, Снял. Вот снял. теперь меня точно узнает со стороны. Вот всегда остается за кадром тот человек, кто снимает, тот, кто что делает фильмы, помогает и клипы, все вот это вот... Тим, Тим нам помогает, мы как бы придумаем вместе с Вальгом, э, моим другом и менеджером, все режиссируем и получается вот такие работы. Ты откуда, Дядя, поговорю. Все писать, звучит немного грубо. Я не попсовая группа. Друзья, я вам сразу скажу, я чуть на нервах такой тяжелый день, потому я вот так себя веду не, необычно. А в жизни ты себя тоже так же ведешь, как на сцене? да я вообще себя всегда веду так, как в жизни, везде, на радио, на эфирах, на интервью, как бы вот такое. Кто спонсирует твой проект? Мы сами, мы как бы запустили это все дело вместе с ребятами. И все, что мы зарабатываем, мы дальше вкладываем. Мы развиваем безумно вообще наш лейбл, который осенью мы собираемся открыть лейбл. Возможно, он будет называться Ярмак Мюзик. Возможно, мы его обобщим как-то. Он будет привязан больше к Киеву. И дальше все в дело. Планируем вот летом снять сериал. Вот так вот. Money, cash, money, makes, goes around. Everybody put it down. Money, cash, money, makes, goes around. Million signals you yeah. Money, cash, money, makes, goes around. Million signals никто до тебя, в принципе, так вот известно не раскручивал именно сами приглашения на концерты. кто вот креативный задумщик этих идей, вообще как тебе это удалось? Да вот вместе с Валиком в основном, еще и Женя Гусь, вот мы вместе как-то втроем креативе мы вот такое получается. В сценарии в основном мы пишем разом, Сашка и студия «Мама хохотала». Студия «Мама хохотала» – это моя студия, за которой я вырос, и сейчас, я нахожусь, мы разом с ним пишем клипы, мы пишем сценарии, видеозапрошения. Ну тому ми приймаємо безпосередню участь в цьому, але мені здається, та А, зараз. От зараз переписати потрібно. Зараз от. І ще один дубль. Талоновитіше, аніж Олександр Ярмак, Я ніколи нікого не бачив. Звичайно, тільки ви, Олена Скринник. Ви ще краще. Я бачу. Це по вашій лінтечці. Це класно. Його популярність дуже швидко почала набирати темпи. Він буквально оберти за півтори року став дуже популярним і дуже багато концертів у нього. І так як ми також в Борисполі не дуже сильно на місці сидимо постійно зайняті. То при находе концерта, концерту, який є, и вільного часу, то звичайно обов'язково на концерт э, хотілось завітати. Кстати, о Гусе. кто это и почему это именно Гусь? Почему? Да, вообще, мы снимали маленькие города, и вот по идее должен был быть типа как бы парень, который менеджер из моего города. И я я знал Женю, мы вместе с Женей играли в КВН, он э, сам из КПИ, э, давно были с ним знакомы, предложил Женю, получилось. Гусь, просто так, знаете, давалось, когда есть такие мультики в детенстве, просто так, вот вышло Гусь. Мне, дети, под образ, підход, на именование, скажем так. Мы живем в последней катун пятой эпохи сотворения, который заканчивается именно 21 декабря, когда состоится великий парад планет. Это означает, что все планеты нашей Солнечной системы, а также других галактик, выстроятся в одну прямую. если это случится, то Землю ждут глобальные потрясения. Начнутся гравитационные возмущения, подымутся трехкилометровые волны цунами, станут извергаться вулканы, пронесутся разрушительные землетрясения и ураганы. И все это полностью стремит. Успехи... ты... Ты... Какие планы? На чем ты сейчас работаешь и в глобальном смысле? Пишу альбом сейчас, плотно занимаюсь, хочу очень сильно альбом выпустить в 2013 году. Я надеюсь, там будет какая-то номинация лучший альбом года, прям среди всех топ-рэперов. Прям готовлю такую интересную бомбу, короче, такое. Но ну, я думаю, прям прикольный альбом должен быть занимался, я как бы совместил рэп и КВН, получилось весело как-то, не знаю. Веселый и задорный рэп из Борисполя. Давайте, хорошо. Да что же это такое, вроде пол не слабый, но в последнее время мужики как бабы, ходить как челка, теперь все называют мода, вот вам демократия действий, вот вам и свобода. В большинстве новостях и сюжетах телевидения показывают, что это киевская звезда, почему не упоминают Борисполь? Да не, они просто тупят, на самом деле везде я говорю, что я Борисполь, даже в Камеди был, в Камеди Мартиросян вышел, сказал Борисполь, все, то есть, ну, я всегда говорю, что я Борисполь, я не скрываю, не строится киевская какого-то торта. будете вам дорогая, Роман Бочан. Я вам поясню історію цієї людини. Це дійсно дуже хороший друг Сашки. Він э, дуже багато в чому допомагає. Він сором'язливий, і він ввічливий, так, етично, правильно вихований, так би мовити. Э, Рома людина, яка э, Саші допомагає в дуже багатьох напрямках. Він безкоштовно йому віддає свою квартиру у Києві. Это правда, это правда. Действительно, правда. <laughs> Скажи, будь ласка, как ты относишься до творчества Александра Ярмака? Ничего, что мы не Ничего, э, так. Дякую. А -а -а. До <laughs> Потому я вот от души говорю спасибо всем, кто пришел. Такой снегопад. Свободу, честно. Свободу, честно. Мені здається, потрібно передавати мікрофон Олені. Олена, чудовий, чудовий э, репортер. Давайте скажемо їй дякую за це інтерв'ю. Дякую, величезна. Олена, дайте весь. Дармак это будущее. Это будущее українського хіп-хопа. Все ценим І все. Мені не нравится, когда люд з мають не нравится. Там раз не насміляється, мені не набиться. Живу кахачу, ставлю тапу саме так розважається сучасна молодь в одному з кращих клубів столиці. А ви дивились програму? Святкуємо разом. З вами була я і ведуча Олена Скринник. До нових зустрічей.